Здорово, Василий, меня зовут Алим, и сегодня у меня будет очередное видео. В этом видео мне будет помогать Ликись. Суть э, этого содового челленджа заключается в том, что один человек закрывает глаза, а другой человек наливает рандомные напитки. Э, и человек, глазами, напиток. И человек с закрытыми глазами должен угадать, что это из напиток. Итак, э, продолжать до тех пор, пока не кончится как у Потом поменяемся. Начнем. Итак, мы налили в стаканы напитки э, и подготовили листочки. А, то есть какой напиток угадает, такой листочек я ему буду давать, а у кого листочков будет больше, тот и победил. Первый напиток. А, название напитков я буду писать вот здесь. Вот. То есть под а, В общем, первый напиток. Попробуем. Еще. Это кока Правильно смогла выдать Первое очко. Можно? Что? Нет, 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 пока. Все напитки. Что же это такое? А Пей, я, вася. Это Пей Вася. Знаешь. Это а Как ты узнала? По вкупу, что... Она выиграла. Что же это такое? <смех> <смех> это это надо <наверное>, панда. <смех> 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 Нет, это не панда, это мивина. Да <laughs> <laughs> блин, она все угадывает. <смех> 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 это сварь. Она еще раз угадала. И это попсико. Еще один она угадала. Бери. Ой. Панда. Она панда. угадала еще. Апельсиновая раз. панда. И дальше она, естественно, угадает. Самая легкая штука. Итак, она выиграла. <свист> <свист> <Фуа> -фу. Я <свист> готов Что же это такое? Это Миринда? Да! Я угадал! Я у вас, на Три стакан не разберем. И ты не догадался, это Кока-Кола. Пепсико! Это Пепси? Блин, точно! Вот это Да. И в этом видео, к сожалению, победила Лия.